Так, добрый день. Как я и говорил, начинаю мерить зазоры в шатунных подшипниках. Вот, пришли мне вот такие вот штуки. Цена 850 рублей. Golden Schmidt. Вот, кому интересно, номер. Вот номер. Что-то как-то не видно. Вот. Не фокусируется. 50 00 98 80. Вот, я промерил уже все подшипники. Получилось у меня первый 0,55, второй 0,5, третий 0,5, четвертый 0,6. 0,6 допуск по BMW TIS от 0,25 до 0,7. То есть у меня все в допуске. Да, вскрыл я сейчас заодно, фильтр открутил. Вот в этом клапане у меня вот. Не знаю, что это за какую он роль пока выполняет. Буду разбираться. Вот в этом клапане у меня был. Сейчас покажу. У меня был кусочек, вот такой вот кусочек, пластмасса. Скорее всего, я не знаю, откуда он. Вот он не давал закрываться. Какая-то пластмасска с натяжителя или что. Непонятно. Так, сейчас покажу, как зазоры я делал. Так, вот так вот закручивал шатуны, все очищал от масла, закручивал. Вот такие вот пластинки вот так вот раздавливаются, и там шкала специальная мерил. То есть в принципе все в допуске. Проблема стука опять не найдена. Да, вот есть у меня еще подозрение. Вот один из подшипников, вот зазор у него. И вот он вот так вот ходит. Осевой зазор. Другие, ну, практически, видите, не ходят. А этот вот, не знаю, допуски буду смотреть, если они вообще регламентируются или нет. В принципе, стук такой, я не знаю, будет он, не будет. Сейчас буду продувать масляный канал, который от маслонасосов фильтр идет. Подложу сейчас белую тряпку сюда вот. И вот отсюда будет выдувать. Буду смотреть, что там. Может, тоже какая гадость застряла. Ну, давайте прервемся.